В историю спорта республики вписана новая страница. На Новочебоксарском ипподроме прошел розыгрыш Кубка главы Чувашии по конным бегам. Кто стал обладателем почетного трофея, расскажет наш спортивный корреспондент Вячеслав Ильин. Побороться за Кубок главы Чувашии призы от республиканских министерств сельского хозяйства, спорта, а также мэрии Новочебоксарска на дорожку ипподрома города Химиков вышли 43 лошади, которыми управляли 28 наездников. Особое внимание как зрителей, так и специалистов, заполнивших импровизированные трибуны, было обращено к лошадям, выращенным на Ядринском племзаводе имени Василия Чапаева. Таковых в числе претендентов на кубок оказалось 5. И чувашские рысаки продемонстрировали высокий спортивный класс, выиграв 2 из 4 номинаций. Первым спортивный актив Ядринской конюшни пополнил 6-летний жеребец Moon Fantasy RM. Лошадь под управлением мастера-наездника Марины Никольской стала самой резвой в финале за приз Республиканского министерства спорта. Есть пара наездник-лошадь, не считается кобыла, либо жеребец, либо мужчина, либо женщина. Лошадь – человек, главное. Очень такая приятная лошадь. Ну, конечно, она сложновата немного, но в итоге все у нас получилось у нашей команды. А настоящим героем бегов стал 6-летний жеребец «Зов предков РМ». Обладатель Кубка Чувашии прошлого года под управлением мастера-наездника Валерия Краснова уже в полуфинале установил рекорд Новочебоксарской дорожки, промчавшись по дистанции 1600 метров за 2 минуты и 8 секунд. В финале Кубка главы Чувашии тандем «Зов предков» Валерий Краснов первым пересек финишную черту, установив еще один рекорд ипподрома уже на дистанции 2400 метров. Чудо республиканской селекции «Зов предков». Еще одна копилочка. Еще одна победа в копилочке этого славного дуэта. Обладателями приза Минсельхоза Чувашии стали Эдуард Большаков и лошадь Нурлат Аш, выступавшие за Шимуршинский округ. Приз мэрии Новочебоксарска завоевал наездник из Ульяновска Сергей Саблин и кобыла Take for Weather, представлявшие Минспорт республики. Говорим спасибо за эти эмоции, говорим слова благодарности и, конечно же, будем делать и дальше все, чтобы такие мероприятия у нас проходили, чтобы спорт разных видов, в том числе конный, развивался. В рамках соревнований прошла презентация проекта Новочебоксарского ипподрома. За его строительство своим участием в мероприятии проголосовало более 10 тысяч человек. Вячеслав Ильин, Вести Чувашия.